о героях 23 мая 2012 год. Полигон Министерство по чрезвычайным ситуациям. Сегодня здесь происходит второй этап практической Всероссийской Олимпиады по пожарно-прикладному спорту. Практический этап предполагает подъем по штурмовой лестнице вокруг третьего этажа и развертывание пожарного рукава от автоцистерны. Кто же сегодня будет сильнейшим, кто покажет наилучшие результаты как в личном, так и в командном зачете? Происходивший на полигоне не надо комментировать, это нужно просто смотреть. Старт рывок и кинеш золотой. Ты упал за кинешной чертой. Ты на целый миг быстрее всех Мир застоглядит на твой успех. Мир застоглядит на твой успех. Ты на целый миг быстрее всех Все быстрее Учиться время все быстрее Время стресса и страстей Учиться все быстрее моей земли Ждать мы секунды не могли Жизнь, ты все сложнее, ты все быстрее Темп наш современный чародей Тэнк, наш современный чародей Жизнь, ты все сложнее, ты все быстрее Все быстрее, чисто время, все быстрее Время стресса без страстей i'm so little Я с детства снилась высота, Я с детства рвался под поднебесье, Со мной осталась навсегда Моя не сдавшаяся песня сквозь облака тревог Блеснет в зари улыбка Еще один рывок Еще одна попытка Еще один рывок Еще одна попытка Еще один рывок Еще одна попытка Блеснет зари улыбка После выполнения первой попытки лучший результат у представителя города Перми Смирнов Александр, 13-21 Очень давно, занимаюсь, 6 лет пожарный спортом. Я являюсь кандидатом мастера спорта по программе спорта. Вот, так что соревнования для меня отдались довольно-таки легко, потому что я был готов к этим соревнованиям. Вот. Вы пробежали лучше всех по времени. Расскажите, какие ощущения у вас? Ну, ощущения, как победителя. <плодец> То, что я лучше в этом классе по России даже, потому что у нас чемпионат России сейчас на Та не смей до страха опускаться. Она